Приобрели недвижимость в Самаре и планируете дальнейший ремонт? Давайте знакомиться. Меня зовут Давлетшин Илья, я руководитель компании «Сам Ремонт». Моя компания уже на протяжении более 7 лет предоставляет качественные услуги по ремонту и дизайну квартир и домов в Самаре. Если хотите получить готовый ремонт без лишних трудностей и нервотрепок, то записывайтесь к нам на замер, и вы получите точную смету вашего будущего ремонта со всеми сроками. А также приглашаем на экскурсию на наши действующие объекты, которые расположены по всему городу.